Солнечный день. Опять погодой удивлял. Меня на улицу февральская весна манила. Видеокамеру я взял и пошагал. Конечно, как всегда, шагал неторопливо. Опять знакомый стук услышал я в лесу. Там на высокой, на сосне работал дятел. Этот сюжет я мимо глаз не пропущу. Ты извини меня, что снял тебя, приятель. Режет глаза от солнца сквозь очки мои. Меня февральская весна манит в природу. И кое-где бегут февральские ручьи. Земля освободилась от снега на свободу. Иду знакомою тропинкою по лесу я. Какая благодать! И все так тихо, сюрпризы приготовила погода для меня. И строчки в голове слагаются так лихо. Чуть постояв, сухой я стебелек сломав, стебель сухой травы и в путь дорогу. Товарный поезд мимо быстро пробежав, он скрылся также вдалеке. За поворотом, там за Бабушкино поселком красота. Поля, озера и дубов огромных рощи. Я по дороге устремился к ним туда. Там все родное, мне намного с ними проще. Еще бездонку очень сдерживает лед. Уже подтаивает берег за окраин, лед треснет скоро, и бездонка оживет. Весна, я знаю, впрочем, не обманет. Я лицезрел на свиристеле ясным днем. Они в дубовой роще затаились дружно, летая веселились стайками кругом. Заснял и их, что было мне так нужно. От старой поймы круглого, от камышей. Пух семенами ветром разносило, как будто летом белый пух из тополей мимо меня оврагов дальше уносило. Там впереди, на самом круглом, рыбаки, а вот моя любимая журчит протока, замедлив чуть едва легонечко шаги. Остановлюсь, как прежде, ненадолго. О, как тебе сюда я долго шел! Февральской весной любуюсь я природой. И что такого я в тебе нашел, что каждый раз спешу к тебе с большой охотой? Звенит, журчит протока меж камней, а я любуюсь на нее почти все время. Душа становится тут сразу веселей. От счастья выдалась хорошая неделя. Неделя масленичная, пекут блины. А мне не до блинов, я вышел на природу. Я отдыхаю здесь от городской молвы, пока стоит прекрасная погода. Я у костра немного после посижу, погрею я свои озябшие ладони. Спасибо за прекрасный день, тихо скажу. Сегодня, как всегда, остался всем доволен. От друга Константина Быкова, актера, я эстафету принял, и эту эстафету передаю всем вам, друзья. Хотя февраль весну уже накликал, здоровья и удачи всем желаю!